Теплосеть закончил отопительный сезон с 1 числа, с 1 апреля по сухой балке мы закончили с 28 числа. Собственно, на сегодняшний момент население мы предъявили за отопительный сезон 54, 993, 54 миллиона 993 тысячи. Процент расчета населения 83,4%. На сегодняшний момент население имеет общую задолженность суммарно 36 миллионов 769 тысяч. Что касается расчетов за природный газ. На сегодняшний момент весь долг вместе со штрафными санкциями перед НАК «Нафтогазом» составляет 37 миллионов 0,70 тысяч с копейками. Есть еще борговые забавязания перед «Днепропетровсгаз» на сегодняшний момент с начислениями, которые еще точно до копейки не посчитаны за март месяц сумма долга будет перед газом в пределах 3 767, 3 миллиона 767 тысяч. Кроме этого, с 1 апреля вышел на вышла на рынок еще другая газотранспортная организация «Укртранс», которая была в составе, ну, в денежном составе, была в НАКе. То есть, когда мы рассчитывались перед НАКом, мы проплачивали и магистральщикам Укртрансгаз. Сейчас они отдельно выведены, то есть с ними надо будет тоже заключать договор. И на следующий момент Днепропетровсгаз на неотопительный период, или это будет в последующем взагали, или это только на неотопительный период, э, понуждает к подписанию договора, так называемый, по приеданным потужностям. На сегодняшний момент мы с ними ведем переговоры, потому что они в три раза завысили даже не в 3-4 раза завысили потужности, которые хотели, чтобы мы им проплачивали ну, по газопотреблению. В данном случае у нас фактическое газопотребление нормировано, исходя из преданной потужности города, в пределах 12, миллион, 12 тысяч кубометров, чуть больше, мы можем брать нам этого достаточно в час. Они нас понуждают, чтобы мы подписали на 52 тысячи в час. Ну, отсюда будут естественные платежи. Ну, непонятно, конечно, из чего исходят. Вернее, исходят они из того, из того котельного оборудования, которое, в принципе, у нас существует, там, даже с какими-то коэффициентами. Поэтому на сегодняшний момент это задача номер один, для того, чтобы выяснить, согласовать с Днепропетровским газом эти суммы, для того, чтобы в последующем не влезть какие-то значительные борговые заповязанные. От них же будут начисления и Укртранснафт, Укртрансгаз, следующей организации. То есть здесь уже, если здесь мы промахнемся в кавычках, значит и Укртрансгазу будем платить больше. Что касается по начислению, мы проводили субботу, воскресенье, закрытия месяца из пятницы, с первого числа, что, не было приема граждан, тариф, который посчитали, расчетный, который получился, 12 гривен 25 копеек за метр квадратный. Что касается э, потребителей, которые в жилых домах со счетчиками, там тариф идет от 8 гривен до 12 гривен 35 копеек. Такие есть тарифы. Значит, ну, есть дом отдельный, у которого 6, 6 копеек, но мы проследили по показаниям. Эти люди прикручивали. Я так понял, на ночь там нет потока воды. То есть они э, экономили. После э, закрытия от, э, вернее после. Э, Принятие решения о окончании топитного сезона было выполнено техническое мероприятие по проверке всех наших водоводов. Мы закрыли все задвижки на жилые дома и проверили на повышенный температурный режим. У нас э, 4 порыва. Имеем 2 на магистральной э, тепло, теплотрассе в районе улицы Хмельницкого и 2 на внутриквартальных. Работы э, запланированы, мы сейчас их выполним для того, чтобы проверить еще, сделать опрессовку повышенным давлением. После этого мы будем приступать к выполнению работ э, по ремонтам, по подготовке к следующему отопительному сезону. В принципе, у меня вся информация. Спасибо. Когда вы начинаете работать? Ну вот сейчас мы должны отремонтировать вот эти четыре порыва, проверить повышенным давлением. Проверим повышенным давлением, у нас еще вылезет там несколько десятков порыва традиционно. Ну в принципе, сразу же будем выполнять эти работы. То есть мне данные дали, уже предоставили, сколько по расходному материалу, по топливу необходимо данных, ну, в смысле, необходимо количество. Сейчас просто небольшие проблемы есть у нас с державной выкладывающей службой. Я уезжал в пятницу на совещание такое с ними. В общем-то, люди, естественно, требуют по тем борговым забавязанным, по которым прошли суды, начиная с 2006 года. И тут хочешь не хочешь, а придется эти борговые забавязанные выполнять свои. Поэтому тут есть, в общем-то, определенные проблемы с ними. Поэтому сейчас приходится решать вопросы финансового характера, для того, чтобы, как говорится и предприятие э, осуществляло подготовку к, к новому отопительному сезону и гасило борговые заболевания. Ну, то есть есть Вы ремонты будете проводить своими силами, я правильно? Да, своими силами. А тип условия на проведение этого ремонта есть у вас регламент? Вот, ну, есть технические решения. Протокол главного инженера, да, то, то есть это все утверждается на уровне главного инженера. Так, и вот тут вопрос, который мы с вами обсуждали, отключали да, вас да. от газа, то же самое. На контроле. Вы поняли, да, как Да, мы на контроле. Сейчас я говорю, вот сейчас вопрос с ДВС. -ом. Если э, планируем на этой неделе снять их с повестки дня, ну то есть разрешить ситуацию. Э, у нас есть график поошения с Днепропетров с газом. Поэтому будем выполнять, конечно. В любом случае, пока мы не, не погасим все долги, мы новые двигательные Возможно, скорее всего, будет у нас Электрическое отопление уже сегодня при таком тарифе и при таком тепле. Я вам так лично из, из личного опыта скажу, что получается электрическое отопление несколько будет даже дешевле. При таких ценах на газ. И при опасности отключения централизованного отопления.